Добрый вечер, уважаемые телезрители. Эфир Донецкой областной государственной телерадиокомпании. Продолжает программа сегодня в студии. И прежде чем я представлю наших гостей, разрешите поздравить вас с Новым Годом и Рождеством Христовым, пожелать вам мира, добра, благополучия и, конечно же, оставаться нашими телезрителями и радиослушателями в новом наступившем году. Итак, сегодня в студии. Донецкий городской голова Александр Алексеевич Лукьянченко. Добрый вечер. Секретарь Донецкого городского совета Сергей Валентинович Богачев. И заместитель Донецкого городского головы, начальник управления образования горсовета Валентин Александрович Лактионов. Добрый вечер. Приветствую вас, уважаемые гости. Спасибо. Нашим зрителям напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. Телефон студии 312 50 Мы ждем ваших вопросов. А у меня для всех один вопрос в начале нашей беседы. Чем запомнился ушедший год для города Донецка и для вас, как для руководителей? Пожалуйста, Александр Алексеевич. Ну, наверное, 2013 год запомнился очень тяжелым, тяжелой ситуацией в экономике. И в конце года это нормализация отношений с Россией, это снижение цены на газ. Это проведение в городе чемпионата мира по легкой атлетике, в которой участвовало 157 стран с различных континентов. И этот чемпионат был признан самым организованным и самым лучшим чемпионатом за всю историю проведения чемпионатов. На этом чемпионате было установлено 15 мировых рекордов. Это лучший показатель. Ну и целый ряд разделов выполнения плана социально-экономического развития города, который планировалось. Из таких знаковых это мы ввели 6 амбулаторий первичного уровня медицинского обслуживания. Это новый детский сад, который впервые построен за годы независимости с нуля в Буденовском районе, автостанция в Пролетарском районе. И, безусловно, мы выполнили все показатели перед государством по доходной части бюджета города Донецка. Во все уровни бюджета мы перечислили всех налогов, которые были заработаны предприятиями, организациями на территории города 17 миллиардов 99 миллионов. Александр Алексеевич, Правда, давайте... очень мало осталось в городе. Всего-навсего 15 процентов. Но... На программе социально-экономического развития мы остановимся. А в дальнейшем в нашей программе Сергей Валентинович, а вам чем запомнился минувший год? Я думаю, порадовали хорошими результатами наши ведущие клубы хоккейный, футбольный, баскетбольный. Порадовал то, что сплоченная работа была депутатов городского совета, позволила те результаты, которые мы планировали по бюджету выполнить. Ну и, наконец, порадовали дончан тем, что елка была в центре города, рождественские праздники, праздники с детям. И стабильность в стране благодаря подписанию тех документов с Россией, которые на сегодняшний день ратифицированы. Валентин Александрович. Ну, мне запомнилась вот одна из отраслей тех, которые курируют здравоохранение, что у нас в этом году родилось 9572 ребенка, что на 202 больше, чем в 2012 году. И что уменьшилась смертность среди новорожденных. Это очень важно, потому что это как раз реализация того, чем занимались мы социальных инициатив президента, создание центров, которые создаются сегодня в государстве. То есть мы у нас увеличится количество детей, а это радует, потому что на будущее. Александр Алексеевич, вот вы уже сказали, что в бюджеты всех уровней в минувшем году было мобилизовано порядка 17 миллиардов гривен. Расходная часть городского бюджета составила почти 4 миллиарда. Пусть и немного, но все-таки деньги приличные. Куда тратили? Как финансировались социальные программы? Какие были в приоритете? Ну, во-первых, в приоритете была социальная защита населения. И я сегодня могу сказать, что практически в конце года провели расчеты, государство провело расчеты по всем практически социальным выплатам, где были задолженности в течение и третьего квартала, и четвертого квартала испытывали задолженности, даже выплаты по пособиям и так далее. И благодаря вот тем нормализации отношений, это позволило получить дополнительные финансовые ресурсы, которые сразу же были направлены именно на социальные выплаты. Мы обеспечили свои обязательства перед всеми девятью районами города. Из фонда выравнивания мы выплатили 850 миллионов 99 тысяч фонда выравнивания всем районам, то есть на каждого жителя города Донецка распределилось, не в зависимости от того, в центре города проживают жители или же в отдаленных районах, но финансирование на одного дончанина одинаковое во всех. Для этого мы на выравнивание затратили 850 миллионов 99. Тысяч. и я благодарен всем руководителям предприятий, организаций, фирм, которые обеспечили наполнение городского бюджета. Прежде всего это предприятия группы СКМ, это предприятие Конти, фирмы Мака и целый ряд других предприятий. Малый бизнес также очень серьезную толику внес в развитие экономики нашего города. Это позволило увеличить уровень средней заработной платы и довести его до 3920 гривен. Мы выполнили полностью свои обязательства перед пенсионным фондом и перечислили в пенсионный фонд 6 миллиардов 320 миллионов гривен, что позволило полностью обеспечить пенсионеров, 272 тысячи пенсионеров города Донецка, своевременной выплатой пенсии. И средняя пенсия по городу Донецку составила 1906 гривен за 2013 год. И в принципе вот, А если говорить по экономике, то безусловно, мировой кризис отразился на работе предприятий, базовых отраслей народного хозяйства, прежде всего металлургии, потому что работали по спросу на эту продукцию. И, соответственно, вся цепочка уголь, кокс, металл были в зависимости от спроса и конъюнктуры рынка металла. Это один такой вопрос, который повлиял. Но, допустим, Донецк Сталь использовал этот период вот таких, таких, вот тяжелого времени по сбыту металлургической продукции на техническое перевооружение. Я надеюсь, что уже к концу первого квартала заработает стали литейное производство, которое сегодня находится в реконструкции. И я надеюсь, что 2014 год, то есть этот год будет для экономики, в частности, для базовых отраслей народного хозяйства более успешным, чем он был в 2013 году. Александр Алексеевич, продолжая вот тему экономики, вы сказали, что средняя заработная плата по итогам года составила 3900 20. 20 гривен, но при этом задолженность по заработной плате в городе Донецке составляет 66 миллионов почти. Есть задолженности на коммунальных предприятиях. На коммунальных предприятиях у нас были сложности, и они сейчас остаются. Это вопросы, связанные с Донэлектроавтотрансом. Это коммунальное предприятие. Там я думаю, что вопрос стоит один. Цена на билеты которая сегодня составляет полторы гривны, она не покрывает себестоимость и не своевременное перечисление компенсации за льготный проезд, который установлен государством. Не всегда мы очень плотно работали по этому вопросу. Хотя на если считать по статистике, то мы уменьшили практически задолженность на 70% по этому предприятию. Но я надеюсь, что мы выйдем из этого прорыва по этому предприятию. У нас целый ряд есть активно работающих предприятий, но от которых не зависит так сказать, вопрос сегодня от органов местного самоуправления. В частности, я и сегодня, вот возвратившись сюда прямо из Киева на прямую линию в Киеве вместе с главным управлением Симбанка решался вопрос по выделению кредита сегодня нашему такому активному сегодня активному предприятию, но в то же время который попало в сложные экономические условия, это ТОПАС завод вместе со своим предприятием СКТБ, которые на сегодняшний день имеют очень серьезную задолженность, около 14 миллионов гривен. И есть указание УкрЭксимбанку, это государственный банк, помочь в выделении кредита. И мы все, так сказать, требования вместе с руководством предприятия ТАПАС, отправили, выполнили их. И я надеюсь, что в ближайшие 10 дней вопрос выделения кредитной линии по этому предприятию будет решен. А всего, вы правильно говорите, но на активных предприятиях задолженность составляет 26 миллионов гривен. И по каждому предприятию мы работаем для того, чтобы исключить этот Такое негативное отрицательное, явление. негативное явление, негативный фактор. Вот возвращаясь к транспортной теме, несмотря на то, что есть проблемы в сфере муниципального транспорта, тем не менее город развивает транспортную инфраструктуру. У нас есть на этот счет сюжет. Давайте посмотрим, пожалуйста. Нова автостанція у мікрорайоні Щетиніна повинна вирішити вже давню проблему з громадським транспортом у цій частині Донецька. Нещодавно посадка на маршрутні таксі була просто у дворах житлового масиву. Проте зараз тут є нова автостанція, яка відповідає всім стандартам. Велика диспетчерська зала очікування для водіїв, для інвалідів передбачені всі під'їзди. Висадили, автобус став на надстой. По розписанню під'їхав на посадку пасажири сіли і поїхали. Станція збудована за кошти міського бюджету. На цей проект Донецьк витратив близько 4 мільйонів гривень. Наразі її планують передати на баланс комунального підприємства Донміськ Пас Транс. Анатолій водій маршрутного таксі каже, що всім потребам автостанція відповідає та в роботі лише допоможе. Порядок буде все по графікам. будуть їздити. Проблеми проблеми очереді. були, ну таке. А тут я думаю, розв'яждана всі проблеми наші. Мешканці мікрорайонів Щетиніна та Цвіточний, яких буде обслуговувати нова автостанція, також впевнені, що вирішиться більшість проблем з пасажирськими перевезеннями. Розгрузить город, розгрузить район, звісно, удобніше, намного більше е територія, більше, канічна, істена З автостанції вулиця Щитиніна за планами буде здійснюватися близько 650 рейсів щодобово. Обслуговуватися будуть більше 16 тисяч пасажирів. Александр Алексеевич, помимо автостанции, нужны и дороги. Вот мы знаем, что город Донецк уже несколько лет не может закончить участок объездной вот в районе села Пески через Кировский район. В этом году завершим эти работы? Нет, я думаю, что в этом году мы не завершим работы, эти, хотя участок дороги от улицы от поселка Пески до улицы Кирова это в районе. Шахты Скачинского. Скачинского. Вот этот участок, я надеюсь, что он будет введен в эксплуатацию и останется последний участок от шахты Скачинского и на уже на автодорогу, которая выйдет на Мариупольскую развилку. Это последний этап. Но вся задержка только из-за одного. Это из-за отсутствия ритмичного финансирования. Это государственного финансирования. Здесь мы не выделяем, мы занимаемся внутренними дорогами. И по внутренним дорогам также мы испытываем очень жесткий финансовый голод по этому вопросу. Но за прошлый год мы 45 улиц города Донецка отремонтировали и заасфальтировали, в том числе улицы частного сектора. И такая же планы, такие же планы и на 2014 год. Я скажу, что вот благодаря этой автостанции мои коллеги стали вовремя приезжать на работу. Те, кто живут в том районе города. Но у нас мы в этом году делаем проект вот еще одной автостанции, которая ключевой, которая находится на мотеле сегодня в приспособленном, так сказать, приспособленной территории. Мы хотим, чтобы там построить современную остановочную автостанцию, которая бы позволила из восточного направления автобусы цивилизованно принимать в городе, чтобы это было максимальное удобство для